сегодня я даже не буду устраивать никакого дурдома и даже не буду устраивать никаких побоев, перебоев. И сегодня будет спокойное видео. Так вот, как мы все знаем, скоро наступит новый праздник, Новый год. И хочу пожелать в этот праздник самого лучшего вам, здоровья не только вам, но и вашим близким. С наступающим вас Новым годом. Также хочу сказать, что мы будем, конечно же, улучшать наш контент, поэтому мы только еще движемся на самом начале. Но потом все будет намного слаще. С наступающим Новым годом, друзья! Так, пока.